Глазами? Своими? Ага, мне кажется, что когда он это делал, ты знал, что глаза его не выбьются. Воткнуть пальцы в глаза и не выбить их? Ну хули, если бежать на суперскорости, как этот, блядь, ёбаный Флэш, и врезаться глазами в чьи-то пальцы, они штрибнут с хуям. И какая же была у него скорость? Как у скоростного паровозика. Как у поезда, говоришь? Да ну нах, он верит мне.